Всем подписчикам моего канала, гостям, всех я вас приветствую. Сегодня разберем такой определенно важный вопрос, который я, возможно, даже упустил. Спасибо одному из подписчиков, задал мне вопрос, сообщение написал, почему, говорит, у меня свистит саксофон, постоянно свист, и насколько, говорит, я уже прячу зубы, закидываю губу, а все равно свист идет. Да, такая проблема бывает, и я со своими учениками с ней столкнулся, долго изучал то есть не мог понять почему, вроде бы все как бы правильно делаем, а с другой стороны и нифига неправильно получилось-то. И, значит, объясняю, я понимаю, что свист происходит таким образом, да? То есть вот мы играем. То есть вот такие вот не киксы, когда, допустим, дает сам мундштук, и трость бывает такой, что он подвизгивает, а вот именно постоянный срыв, либо постоянный какой-то такой напряженный вот этот вот крик у саксофона. И сам исполнитель, то есть мы начинаем этого бояться. Да, это реально давит на мозг, потому что активно взять ноту уже как-то не особо хочется. То есть получается таким образом. Вот именно вот так вот, я понимаю. Ну, скорее всего, да. Значит, объясняю, почему это так происходит. Когда мы играем на правильной постановке, да, то есть правильная постановка это, то есть как изначально она, имеется в виду стандарт этой постановки, я возьму, чуть натянут вот этот у нас подбородок вот здесь, на улыбочке, мышцы работают именно вот эти, круг у нас мышц, кольцо, и губа у нас не сильно туда накинута, закинута на зубы, то есть получается вот зубы, вот губа, да, с подбородком, вот у нас всегда вот так вот движение будет губы, то есть у нас губа прикрывает зубы для того, чтобы они не уперлись в трость, да, чтобы когда, то есть ты упираешься, ну, музыкант упирается в трость зубами именно, то слышите какой звук. Губа у нас имеет подушку своеобразную, на ней трость, получается, лежит на губе, и, то есть вот у нас получается губа, трость, да, получается таким вот образом. И амортизирует. Но для этого нам нужно, когда мы берем мундштук, мы обхват делаем, так скажем, круг, да, именно вот по этой постановке, какую предлагаю я изначально. То есть обращаем внимание только на эту постановку. И фиксируем мышцами. Не сильно мы зажимаем, ничего такого, чтобы у нас не воздух не поступал, да, поток воздуха не поступал, чтобы нам тяжело было дышать. А именно прижав трость, слегка ее поджав, так скажем, у меня есть такой термин, как привести ее в тонус и зафиксировать мышцами. Вот здесь вот именно мы фиксируем мышцами вот этот вот сам, да, так скажем, круг наш вот этот вот. И все это держим, стараемся и выдать, то есть ну, произнести звук. Так вот, получается, что есть несколько вариантов, почему такой происходит звук. В первую очередь, вы сильно давите на трость, причем в определенном месте. У трости есть три положения. Это, то есть три границы. Вот самая верхняя часть, вот эта, да, получается, вот это, ее даже, она более прозрачная, это именно та часть, которая вибрирует, на которой лежит губа. То есть получается вот таким образом, да, вот. И давление происходит именно, ну вот посмотрите, она даже у меня уже по, так скажем, по тому месту, ну, видно, да, где темнее, где светлее, рабочая зона уже выделилась. То есть, соответственно, трость уже, она обыгранная, она играющая, то есть я на ней занимаюсь, и, естественно, она принимает такой цвет. Ну, загрязняется или что это еще, как сказать, это уже вам судить. Дальше, то есть вот эта часть у меня вот здесь вот она рабочая, она самая чистая, она рабочая. Дальше вот эта вот середина, да, куда вот мы именно ставим губу, кладем, да, трость. И получается, давление мы оказываем на нее. Вот это именно позиция, где оказывается основное давление, и идет рабочий. Мы можем прижать, можем отжать немного, да, ее опустить, трость, то есть нам это делать очень легко. И третья часть, это вот эта вот часть, она самая жесткая. И, скорее всего, возможно, вы оказываете своим, так скажем,
челюстным, да, аппаратом, челюстью своей, через губу очень сильное воздействие конкретно вот на где-то примерно вот сюда. То есть вот на эту, между второй и третьей частью, либо прям на вторую часть. Если сильно надавить вот сюда зубами, через губу будет такой писк. То есть вы ее сильно прижимаете. Вы просто трость вводите в такой, так скажем, как это даже, в такой тонус, что она начинает зажиматься, можно сказать так. То есть вы передавливаете ее. Получается, из-за силы вашего давления на трость происходит вот такой скрип. Ваша губа, если закинута очень сильно на зубы, соответственно, вы, натягивая здесь вот данную подушку, вы, можно сказать, как бы прокусываете губу, да, пытаетесь прокусить и оказываете сильное давление зубами, тем самым оказывая, соответственно, давление вот на эту часть трости, и она начинает зурдеть, визжать, пищать, да, вот, то есть. Вот, то есть живой пример, я сейчас оказывал сильное давление, можно сказать, просто положил губу на трость без особой какой-то постановки и просто начал давить. И получилась такая вот некрасивая картина. Для этого что нужно сделать? У нас зубы должны быть как бы в подвешенном состоянии. Они не оказывают сильное давление на трость, они применяются вот только на альтиссимо. Там нужно будет, да, слегка поджимать подбородок, чтобы именно вот чуть передавить трость для вот этих высоких звуков. Но обычный средний и рабочий регистр, так скажем, да, то такого там не должно быть. Это первый вариант, когда может идти такой визг, именно вот зубы. Очень сильно давите на губу. То есть еще раз повторяю, что у нас подушка имеется на губе, то есть губа это своеобразная подушка. Сделали обхват, чуть-чуть поднапрягли, то есть вы для себя сами должны понять, как это чуть-чуть. Для меня чуть-чуть это, ну я не знаю, сила, да, в каких вот нам измерить вот это вот, в джоулях вроде бы, да, у нас измеряется, не помню уже курс, все. И не надо настолько, чтобы вот тут все вот прям вот у вас дрожало, нет, это, ну, в таком, скажем, ну, прижать, чтобы можно было держать звук, все. Дальше уже не надо никуда подбородок девать и именно прикусывать. То есть вот сейчас я звук пошел у меня ровный, и потом он начал тускнеть, это я стал подбирать зубы кверху. И получается в итоге потом свист. Либо еще такой момент получается, когда у вас узкая пасть на мундштуке, и трость имеет упругость 1,5-2, и у вас сильное нажатие, это тоже стабильно будет конкретный визг на саксофоне. Потому что вы оказываете сверхмощное давление, получается. Потому что пасть у саксофона уже, да, вот трость и сам, так скажем, кончик клюва. Чем уже, тем нам меньше надо усилий вообще для того, чтобы трость заиграла. На жестких тростях играют как раз вот, почему профессионалы играют на жестких тростях, потому что, во-первых, они имеют возможность дать хороший звук, хорошим потоком и контролировать это все. То есть, когда нужно помощнее дать и пожирнее звук, допустим, на слабых тростях с узкой пастью это делать практически, ну это вообще просто нереально. Не то, что нереально, но нет динамики, потому что при хорошем давлении потока столба воздушного трость просто будет затыкаться. Соответственно, когда мы оказываем давление на трость, на слабую трость с маленькой пастью, оказываем сильное давление, она будет также визжать. То есть тут все зависит именно вот. Ваш губной аппарат в соответствии с тростью и конкретно куда вы давите, потому что можно давить, если я сейчас поглубже возьму и на вот эту дальнюю, на самую жесткую часть буду давить, тот же самый эффект. Я тут даже не особо напрягался, а просто чуть-чуть придавил и вот такой визг. В общем, как получается с моим учеником? Мы постоянно занимаемся, и как бы у него постоянно какие-то вот эти вот визги. Я долго не мог понять, меняли мундштуки, трости, 2,5 Ван Дорн, 2,5 это, троечка это. И в итоге я пришел к выводу, потом
уже когда я понял, что все-таки у него очень мощная челюсть, настолько вот он сдавливает это все, ну вот так вот у него получается по физиологии. И поставили, значит, 3,5 трость, был, не помню фирма, был у него, в общем, набор этих тростей, поставили 3,5, и мундштук был, вот как у меня сейчас БС, только у него 230, вот у меня 230, а у него, не помню, какой-то, ну тоже из этой же серии, только там единственное, пасть чуть-чуть поуже. И все. У него, он говорит, во-первых, поувереннее держать уже попроще стало. Из-за того, что давление сильное, ему и трость сопротивления, 3,5 трость дает хорошее сопротивление, ему комфортнее стало играть. И трость меньше гораздо стала визжать. То есть он поувереннее стал брать вот эти ноты соль обычно, ре тоже, вот это все, вот то, что может, ну так вот на саксофоне обычно уходит в обертона, и нужно брать более так аккуратно. И в итоге я ему дал свой Сиос мундштук, вот у меня был пластиковый, он сейчас есть какой-то цветной мундштук. Он на нем поиграл, плюс поиграл, еще у него был родной мундштук какой-то, где-то он его заказывал. И в итоге из этих двух мундштуков он родной свой оставил, первый какой-то там, не помню какая фирма. И у него визг прекратился благодаря тому, что у него более широкая пасть и упругая трость. То есть вот на этих основаниях мы, так скажем, ну, избавились вот от этого недуга. Хотя у него давление на челюсть у него очень мощное. Настолько я все-таки пришел к выводу, что, ну да, и был прав в этом плане, что все же у него за счет мощной челюсти, потому что он очень сильно давит зубами. Но надо работать над этим постоянно с помощью длинных звуков. То есть уметь держать звук. В принципе, у кого-то получается прям сразу понять, как это происходит. У кого-то нужно время. Но в любом случае длинные звуки, они вам в этом помогут. Потому что когда вы дуете длинный звук, вы можете проанализировать вот ваше состояние амбушюра, да, так скажем, вашего мышечного вот этого вот ваших мышц. Вот посмотрите, я сейчас буду уходить в улыбку, допустим, натягивать, да, потом сводить, потом подбородок вниз. Сейчас вот примерно должно быть вам понятно, что я делаю. Это на длинном звуке вполне можно и реально проанализировать, и челюстью поиграть, и также вот, ну, вообще просто усвоить для себя. Вот на ноте ми. Сейчас еще раз на ноте до попробуем. Вот в данный момент вот здесь такое свойственное понятие, как площадочку. То есть, когда натягиваешь вот это вот место, можно и тоже наверху у меня не получается здесь натягивать и держать. Она у меня подбородок лезет вверх, хотя всю жизнь учили, не надо, чтобы он туда лез, как бы собирался в кучу, это влияет на звук. Ну, я нашел для себя более такое удобное положение, что наверху, когда я играю, вот сейчас может натягивается, но в дальнейшем он у меня все-таки туда, когда губы немного подустают, так скажем, он туда у меня лезет и на звуке у меня не отражается. Потому что я уже привык к этому. А вам стоит на звуках, на длинных, попробовать именно вот растянуть вот эту часть, потому что при ней, при натянутой вот этой вот части подбородка, вы просто, ну, почувствуете совершенно разницу, как у вас вот слегка все опускается вниз. И получается пространство, то есть между губой, зубами и тростью. То есть вы можете уже контролировать вот это вот нажатие спокойно. Вот чувствуете, да, я словно жую трость. И за счет, кстати, губы она у меня имеет вот именно как мат, как подушечка, да, вот так вот мягко. И я ее ощущаю и тростью, не
получается, не отпускаю ее от трости, не отрываю. И, получается, могу опустить ее спокойно, да, вместе с подбородком. И трость получает вот такие вот движения, амплитуду такую получает. И воу, начинает качать. То есть за счет, если вы будете давить сильно зубами, это не получится. Вот зубами. Вот я делаю это конкретно, то есть подбородок, то есть губа у меня вообще никак не участвует, стоит на месте, получается, я ее прикусываю. То есть вот тут надо уловить этот момент, когда вы кусаете и когда вы полностью челюстью работаете, да, в совокупности вот с губой. Вот тут очень важный момент в этом заключается. И тогда у вас вот эти все визги пропадут и, соответственно, правильно ставить, то есть вот на вот эту среднюю часть трости, получается, ну, вот жесткая самая, да, где вот у нас она вибрирует, и вот сюда. То есть вот примерно вот такая должна быть, ну, вот настолько, вот ей хватает трости, вибрации, вот, если она вам подходит по, ну, вот у меня здесь стоит по упругости, я забыл, тройка вроде бы, сейчас посмотрю. Вроде тройка. Я люблю жесткие трости. Да, 3 Hard даже, 3H у меня стоит, это Select Jazz. В общем, она, ну, троечка, тяжелая тройка, есть там слабая у них тройка. Я брал как-то Лавос, тоже Додарио, и у них тройка с буквой H имеет, там нет вообще тройки, просто есть Hard, имеет 3,5 или 4, что ли, градацию. В общем, я себе ее подтачивал душно, потому что, ну, вообще невозможно ее зафиксировать. Итак, еще разок пробуем то есть раздвинуть, да, наш подбородок, так скажем, натянуть его. И получается у меня вот здесь вот все прикусано, я здесь сдавил слегка, чтобы не сочился воздух, хотя у меня иногда и сочится, это не страшно. И мышцы натянуты здесь, в тонусе стоят. И почти не меняем, то есть я играю вверх-вниз, я почти не менял сейчас положение губ, то есть мне пока было комфортно, но в дальнейшем, соответственно, с напряжением мышц губных и губного аппарата у меня, конечно, я по-другому беру ноты, то есть у меня подбородок постоянно находит, либо низ, либо вверх, он всегда как-то имеет свое положение. То есть попробуйте вот таким вот образом понять вот эту подушку именно. По поводу накидывать на зубы глубоко не надо. Вот смотрите, я накидываю глубоко. Я волей-неволей прикусываю. Вот тут никак не откроюсь подбородок, потому что мышцы вот эти именно не дадут вам. Вы туда засунули губу слишком глубоко и автоматически потянули туда подбородок. Соответственно, звук у вас глухой становится, вы его зажимаете, дышать труднее, от того, что труднее дышать, начинаете зубами кусать трость. Нет. Ваша задача, вот есть окантовка, да, переход губы, так скажем, между губой и вот уже, ну, подбородком. Вот она окантовочка. То есть должно быть таким образом. Губа, то есть трость должна лечь вот, спокойно ложиться на вот эту часть губы. Можно чуть-чуть ее как бы слегка завернуть, но не на сами зубы, не туда, вот так, да, а прямо, ну, чтобы, в общем, не задеть трость зубами, как бы защитить зубы от прикосновения к трости. Вот. И все. И она у вас будет иметь возможность пружины, так скажем. Ну, в общем, по этому вопросу я не знаю, что еще сказать, что дополнить. Ну, давайте подведем итог. В общем, правильное положение губного аппарата обязательно. Дальше выбор трости мундштука, соответственно. То есть, если у вас сильное нажатие, если у вас мощные челюсти, то вам нужна трость пожестче. И пасть, соответственно,
пошире мундштука, то есть чтобы вы при давлении на трость могли как бы чувствовать упругость, отдачу от трости, потому что когда вы чувствуете, что вам как-то менее или более сложно зажимать, держать трость, то это значит, она дает вам отдачу. Для этого вот и меняются трости, чтобы понять, там, какая, допустим, более вам подходит. Дальше, правильное положение, то есть не на кончик, не на самую, там, скажем, такую жесткую поверхность, да, этой трости, а вот именно где-то золотая середина должна быть, куда мы ставим весь зубной аппарат. И потом, соответственно, последите за площадкой, чтобы у вас она была натянута, то есть она делается, в принципе, несложно. Как бы слегка, ну, чуть-чуть у меня получается не челюсть вперед, а именно вот эти мышцы уходят назад. То есть таким вот образом. И попробуйте поиграть, подержать эту площадку. Вообще желательно проводить эти занятия на уровне, так скажем, начального обучения перед зеркалом, чтобы вы видели, как у вас стоят губы, чтобы не было никаких заворотов верхней губы, да, как некоторые делают. Или вот сюда ее, да, так вытягивать. Нет, все должно прилипать к зубам, так скажем. То есть плотно стоять. Все в натянутом положении. Просто чуть-чуть натяните. Не сказать, чтобы так вот прям до безумия, да, натягивать их, а ну, чтобы вот была форма. И так, что еще? Да, и значит, вот именно так, следить за нажатием, чтобы зубы, конкретно зубы, не пробивали губу. У меня от, значит, занятий, когда в училище еще учился, бывало так, что у кларнетистов это чаще бывает на обратной стороне губы, то есть была уже конкретно такая набитая оскомина от зубов. Ну, соответственно, это все проходит, и потом это, ну, как бы в норму все. Ну, такие вещи бывают, когда, да, или аппарат устал, либо от ног занимаешься, то набиваются там, в общем, такие своеобразные раны. Это ничего страшного. И следить в процессе звука, извлечения звука, за вот именно нажатием на трость. Попробуйте просто еще ее покачать, то есть отпустить. Вот сейчас, вот чувствуете, да, звук пошел вниз, попробуйте его держать. То есть я вместе с челюстью не спеша, аккуратно опустил и удержать его и опять повысить. Это делается аккуратно и медленно. То есть и вы поймете вот именно вот эту вот натяжку губы. То есть вот должно быть словно желе внутри, да, такое вот своеобразное. Все на этом, я думаю, исход понятен, итог подведен, общий знаменатель, и все должно получиться. Вот тут у каждого, еще раз повторяю, есть какие-то определенные стандарты, как извлекать звук, они описаны, расписаны. И есть физиология человека, допустим, прикус, челюсть, да, у кого-то губы, зубы, все вот это очень сильно влияет на извлечение. И тут нужно искать, конечно, заниматься нужно в любом случае с педагогом, хотя бы, чтобы посмотреть визуально, потому что визуальный эффект, он дает свои результаты. Когда занимаемся вот так вот, да, я гляжу на телефон, вы глядите на меня, возникает очень много вопросов, вы все равно будете сомневаться в каких-то вещах. Поэтому, если у вас есть возможность найти преподавателя, который сможет вам объяснить, пусть это будет кларнетист, главное, чтобы не медный исполнитель, у которого мундштук без язычка, да, на язычковых инструментах. И вам будет гораздо легче. На этом я заканчиваю. Спасибо вам за вопросы. И я думаю, если у вас получится, кто задал мне данный вопрос, пожалуйста, ну, напишите, да, чтобы я был в курсе, что, как, может быть, какие-то еще появятся вопросы. На этом все. Спасибо вам, до свидания, всего хорошего.